Для будущих студентов знакомство с вузом начинается в день открытых дверей. Именно после этого события большинство абитуриентов принимают окончательное решение – поступать в выбранный университет или нет. 20 ноября Харьковский национальный университет радиоэлектроники провел день открытых дверей, на котором каждый желающий мог узнать всю необходимую для себя информацию об этом учебном заведении. Праздник день открытых дверей – это праздник, когда приходит сюда будущее поколение, поколение будущих э студентов КНУРЭ, которые хотят стать лучшими специалистами в области информатики, радиотехники, электроники, которые верят в наш вуз и знают, что отсюда они будут лучшими специалистами, которые смогут поехать по всему миру, найдут работу в мире и в Украине и будут двигать науку. Этот университет имеет традиции 85 лет. Здесь учились, работали лучшие ученые нашей страны. Ученые, которые дали миру огромный потенциал в области радиофизики, радиоэлектроники, информатики. Сегодня наши студенты работают практически по всему миру. И я уверен, что если вы придете в наш вуз, дорогие ветеринары, то вы сделаете правильный выбор. Это не будет вашей ошибкой. Мы живем в век технологий, за ними будущее. Молодое поколение понимает это как никто другой, и поэтому стремится получить техническую профессию. А университет радиоэлектроники готовит лучших специалистов в этой области. Я вижу себя больше в технических профессиях. Я с детства занимаюсь компьютерами. Мой папа учился в этом вузе, множество друзей, и меня интересны такие коммуникации, как компьютеры, системы. Что я считаю, что техническая специальность в будущем мне поможет найти работу, хорошо оплачиваю. Мне нравятся компьютеры, программирование и вся эта штука. Я как-то с детства больше тянула компьютером, и я 6 лет владею компьютером. Приятной неожиданностью для университета было посещение выпускников Хунуре во главе с советником министра образования и науки Украины Эльханом Нургубадлы. Господин Нуриев передал приветственные слова от министра образования и науки Украины Сергея Мироновича Квита. Я отримав повідомлення, що тут буде день відкритих дверей. Це була така добра нагода приїхати підтримати університет і заодно бути тут, відчувати себе. Знаєте, як вважав своїм обов'язком приїхати. А яким своє студентське в видять абітурієнти ми узнали у них самих. Я думаю, що буде много хороших людей, і мені буде цікаво з ними Я смогу у них Опыт и многому научусь. Хочу в будущем быть программистом и думаю, обрести тут много новых друзей. Ученики, которые здесь учатся, уже работают в крупных компаниях, и мне хотелось бы взять с них пример и также работать в крупной компании. Профессия программной инженерии в будущем будет очень полезная обществу. На празднике Дня открытых дверей университет показывал свои достижения. В холле второго этажа состоялась увлекательная викторина. А в актовом зале секретарь приемной комиссии Андрей Ленинович Ерохин рассказал о новых правилах вступительной кампании «Абитуриент-2016». Все сейчас проходит очень круто. Студенческий сенат организовал на это мероприятие волонтеров, принимал участие в составлении сценария, то есть программы дня открытых дверей. То есть все вопросы, которые возникали у декана, у преподавателей, сенат везде участвовал, везде помогал, везде организовал. Абитуриент 2016. Если ты хочешь получить интересную, перспективную профессию, обучаться у ведущих профессоров и получить диплом престижного передового вуза, тогда Харьковский национальный университет радиоэлектроники – твой лучший выбор. А сегодня мы открываем Харьковский национальный университет радиоэлектроники в новом формате. Мы его показываем как дружный, открытый университет, который открывает все свои двери, а их, видите, что много, каждый это отдельные двери, отдельные комнаты для абитуриентов. І та кількість абітурієнтів, яка пройшла сьогодні, показує, що е, ці двері все більше і більше відкриваються. І те, що під, е, університет почало підтримувати міністерство освіти і науки, це гарний індикатор того, що ми йдемо на правильному шляху і разом з вами будемо правильно нову країну.